Иногда жизнь, как этот темный туннель. Ты не всегда видишь свет в его конце. Но если будешь двигаться, обязательно на него выйдешь. Многое из того, что пугает во тьме, приносит радость, если на это пролить свет. Принц Уко, гордость не противоположность стыда, а его источник. Смирение — вот противоядие от стыда. Он считает, что человек все должен делать сам, без чьей бы ты ни было поддержки. Нет ничего плохого в том, что любящие тебя люди тебе помогают. Вам пора заглянуть внутрь себя и задать себе пару серьезных вопросов. Кто вы и чего хотите вы? Нет, Зуко, нельзя поддаваться отчаянию. Если позволишь себе пойти по этой дороге, то предашься самым низким инстинктам. Вкладывай в дело душу, Зуко, и жизнь тебя наградит.